Вітаю вас, брати та сестри. Пропонуємо вашій увазі короткий огляд новин про служіння, навчання та роботу церков за минулий тиждень. Завершився місіонерський тур єпископа Андрія Тищенка церквами Європи. Продовж 16 днів він відвідав 18 церков у п'яти країнах. У кожній громаді звучало послання про стілення душі та тіла. Люди приходили до покаяння, відкривали свої серця для Божої роботи та свідчили про внутрішнє і фізичне стілення. 29 січня відбулася конференція росту домашніх груп, яка зібрала понад 150 учасників. Під час конференції було представлено систему розвитку домашніх груп і плани подальшого служіння. З основним словом, і баченням виступив єпископ Вадим Кривенко. Єпископ Антон Тищенко поділився баченням системної євангелізації та практичними порадами. Також було оголошено про запуск школи для лідерів домашніх груп. І проведення шести масштабних іванілізаційних заходів протягом року. Конференція завершилась спільною молитвою. Капелан 128-ї важкої механізованої бригади, лейтенант Капеланської служби Артем Масуров, був відзначений нагородою міністра оборони України. У 22-му році він отримав важке поранення в шию. Після майже року лікування Артем повернувся до своєї бригади, щоб і надалі служити воїнам, надаючи їм духовну підтримку. Пам'ятаємо в молитвах захисників і капеланів, які несуть надію та духовну підтримку воїнам на передовій. З 29 січня розпочалася Європейська місіонерська школа, яка триватиме до 24 травня. До навчання долучились 140 учасників. Заняття проходитимуть онлайн раз на два тижні, а з травня у стаціонарному форматі в Празі, Варшаві та Берліні. Якщо ви перебуваєте в Європі та бажаєте долучитися до навчання або маєте додаткові питання, звертайте за телефоном, вказаним на екрані. Вже з понеділка стартує біблійна школа вірності. Навчання триватиме 6 тижнів і буде доступне онлайн та стаціонарно в Дніпрі. Це час, щоб наблизитись до Бога, укорінитися в слові та закласти основу для благословенного життя. Відсканувавши QR-код, ви потрапите на форму для реєстрації. Після її заповнення ви побачите три посилання на Viber, Telegram та WhatsApp. Обирайте комфортний для вас месенджер. Реєстрація вважатиметься успішною, якщо ви доєдналися до каналу. Навчання безоплатне, але доступне за реєстрацією. Завдяки підтримці партнерів телеканал Новий Християнський щодня поширює звістку Євангелія через соціальні мережі та супутникове телебачення. Долучайтесь до цього служіння, підписуйтесь на наші сторінки і залишайтеся з нами. Божих благословінь і до наступного випуску. За всі свої роки, які я проживав, потрапляв наркотики, хороше мати не привело. И шло все э, в плохую сторону. Потерял мать, потому что тоже употреблял, не, не давал нужной помощи. И после чего как умерла, я понял, что реально мог бы дать больше. И шел по жизни тоже употребляя. Сидел в тюрьме, э, освободился, жизнь свою опять не построил. Опять и шел плохой дорогой, которая ни к чему хорошему не привела. Да, за это время я потерял все, что у меня было. У меня не было ни друзей, э, ни родственников, никого. Жил сам. Однажды я получил травму ноги, начало заражение крови. Я дальше не обращал внимания на это. Э, когда обратил внимание, уже было поздно начал заниматься самолечением, прилаживать разные мази, которые не надо было прилаживать. Она только сделала, ухудшила состояние моего. Ухудшило до такой степени, что э, с моей ноги реально со 100% 70% было гное. Нога начала гнить, и от ноги осталось 30% э, того, что можно было спасти. В больнице сделали первую операцию, чистку сделали. Но доктор сказал, что эта чистка реально, чтобы спасти ногу, нужно, нужно делать пересадку кожи. Все остальное вычистили и по новому нужно было наращивать кожу. Направили меня в ожоговый центр, сказали обратиться туда. Если ну, сказали, что если не, там не помогут, то реально нога или будет долго заживать, или вообще не заживет. Первую операцию сделали мне э, пересадку кожи из-за того, что у меня был плохой иммунитет, кожа не приживалась. Врач сказал, что нужно э, делать повторную операцию. В это время пришли верующие люди пригласили на концерт который находился на первом этаже я спустился туда мне понравилось привезли новые заповеди. новый заповед я взял себе там я начал читать туда его как раз они помолились за нас за всех там в больнице. пригласили на свое служение в церковь которая находилась рядом с больницей Э, решил пройтись, э, посмотреть, э, ну что это за церковь, что это такое. Ну, я привык православно ходить, э, как бы не имел даже представление, что это такое. Пришел в церковь, которая находилась рядом с больницей. Андрей Тищенко проповедовал тогда. Ну, Во-первых, настолько доступно. И он как-то это сказал, э, бросьте, покурить бросил потреблять алкоголь. Но ну, не придал этому значения. Послушал проповедь, вышел на покаяние. После покаяния я пришел в больницу, решил закурить. Закурил, курево не идет. Не курится и не хочется. Ну, думаю, ладно, пройдет. Попробовал там в течение дня опять, беру опять сигарету, Вообще не идет и не хочется не курить. Ну, насчет наркотиков, ну, трудно было, конечно, бросить, но реально понял, что если я не брошу, то э, жизнь моя закончится очень рано. Надо было бросать однозначно, и говорю, без Бога тут не обошлось, потому что сам я сколько не пытался, у меня не получалось. Э, и в то же время... Я понимал, что э, делаю не то что, не то, что надо делать в своей жизни. Я сделал для себя выводы, что от наркотиков нужно избавляться. Э, потому что иначе меня к хорошему это не приведет. С того момента, когда я попал в больницу, когда я попал в церковь, я бросил употреблять наркотики. Бросил употреблять курить, пить. Если бы я не бросил то я либо умер, либо меня обратно посадили. На этом было кончилось жизнь. Меня не посещали уже эти мысли. Больше посещали уже мысли, как пойти в церковь, понравилось. Мне очень там понравилась церковь, честно говоря. Именно такое место, которое, ну, будем говорить, человека, то есть, не отворачивает, а наоборот притягивает. После покаяния я пришел в больницу, пришел на перевязку к доктору. Доктор посмотрела мою ногу и сказала, что у меня кожа начала приживаться. С удивительным чудом произошло то, что у меня начала приживаться, приживаться кожа. Именно после того, как я покаялся. И врач была очень удивлена, что у меня кожа приживаются. Доктор не давал никаких прогнозов, что нога заживет. После покаяния э э ткань стала стремительно приживаться и пошли улучшения ноги. Это неверо невероятное чудо, которое помог мне Бог. Я хочу сказать, что Бог реально спас мне ногу. Если бы не Бог, то не дай Бог. Когда я покаялся, от меня отошли все грехи. Я реально понял, что в моей жизни начались изменения. Что я спас ногу, что я спас душу свою. Я начал жить по-другому, смотреть на эту жизнь по-другому. Я изменился в лучшую сторону. Я прислушивался к их правильным советам. И по жизни я хочу идти дальше с их словом правильным. На сегодняшний день я от наркотиков свободный и к этому возвращаться не собираюсь. Спасибо братьям и сестрам, которые молились за меня. Спасибо лидеру, который вел меня правильно этими путями. За все большое спасибо. Слава Богу и Аминь.